когда склеивают детали камина, полка или что-то еще, его склеивают же на клей и полиэфирный клей. У нас там детали разогреваются довольно сильно. То есть вокруг топки, например, они могут разогреться градусов до 100, наверное, могут. Ну да, но клей, в принципе, он держит температуру, еще усилие адгезии до 110 градусов, как я уже говорил. 110 это максимальная температура эксплуатации клея. И получается, конечно, камин, которым облицован камин, и он забирает на себя тепло более равномерно, поэтому все-таки ничего не развалится. Конечно. Как практика показывает, у нас камин не разваливается. Камин не разваливается. Хорошо. По сроку службы, что ты можешь сказать? То есть, если мы используем полиэфирный клей, то что мы можем сказать, например, заказчику, как долго деталь останется склеенной?